Тепло теперь самі да? Да, я пішла, б'ю. Таке зворушливе лепетання, мовляв, відтепер у нас тепло. Можна почути в 16-му слав'янському дитячому садочку. Для діток з обмеженими можливостями та колектива це другий дім. Тому з болем в серці 25 листопада завідувача згадувала про збиток, який був нанесений в садочку під час бойових дій у Слов'янську. У нас були практически повреждены все окна и кровля. Первыми откликнулись на нашу просьбу фонд «Дорога жизни». Они поставили нам 8 окон и выделили средства на крышу. Затем мы обратились в благотворительный фонд «Каритас Украины», который, как бы один из первых, подал руку помощи в восстановлению остальных окон. Фондом было поставлено 61 окно. Этот фонд не остался равнодушным к нашим проблемам, и то, что мы от них получили, превзошло все наши ожидания. Мы теперь с красивыми новыми окнами, нашим деткам теперь стало тепло, уютно и комфортно. нам, что вы делаете хорошую работу здесь, и мы хотим поддержать эту работу в Славянске. Они узнали от представителей Кайратеса на Украине, что здесь нужно делать работу, что они могут поддержать этот садик, сделать эту работу. Мы искали эти объекты, мы сюда заехали на третий день после освобождения Славянска, ну как оперативная группа Каритас, и сразу проехали, посмотрели те здания, которые нуждаются в ремонте, ну и потом, собственно говоря, через городские власти, через отдел образования наладили связь. Было несколько нарад проведено в с Палкоме, где, собственно, был Об'явлено об'єм роботи, потрібно здійснювати. Тут, в этом детському саді були взривної волною вибиті окна, то є було прийнято рішення міняти їх. Благодійна організація Карітас вже надала велику допомогу дитячому садочку. Були відремонтовані вікна, перестелено покриття даху. Волонтери вчасно підтримали і сам колектив дитсадочка. Малюкуш свою чергу вирішили віддячити благодійникам, подарувавши свої маленькі шедеври, пишаються, малювали з вихователями. Ирина Александровна, а здесь вот эта поделочка, здесь флаг Украины и флаг Австрии. <связывается> <связывается> Украинский флаг и Австрия. То тепло, вот, которое мы сегодня ощущаем, физическое тепло от установленных окон, я думаю, что это тепло согреет и души этих деток, которые нуждаются в особой помощи, вот. и персонал, который здесь работает в этих условиях. Городской совет выступил координатором этих программ, и я должен отметить, что это один из немногих объектов. Которое успішно реалізується проект. На даному етапі в садку виконані не всі ремонтні роботи, Залишилось зробити 15 вікон. Організація пообіцяла, що їх заміна завершиться до 30 листопада. І на цьому благодійники не зупиняються. В їх плани входить ще як мінімум славянська дитяча спортивна школа і гімнастики. Фонд приймає участь в і учреждений. Я думаю, що по мере реалізації цих проєктів будем видеть плоди цього сотрудничества. Спасибо вам большое, очень большое спасибо.